Всем добрый день! Сегодня поговорим с вами о наиболее популярных сортах роз, которые очень хорошо формировать на штамбе. Вырастить розовое дерево мечтают многие дачники, но немногие решаются посадить такие розы. В принципе, можно формировать розу любую, чайно-гибридную, флорибунду, плетистую. Однако надо, конечно же, выбрать те сорта, ознакомиться с их характеристиками, которые бы хорошо, обильно цвели и цвели красиво. У меня на даче нет таких роз. Есть обычные, которые растут как чайно-гибридные, как флорибунды, как плетистые. Но мне тоже хочется такие розы приобрести. Итак, роза Книрпс. Эта роза очень долго цветет, обильно цветет. Цветки у нее махровые, розового цвета. Растет она очень хорошо, адаптируется и в жару, и в морозы. Дожди переносит отлично. Высота обычной розы 70-120 сантиметров. Цветет непрерывно с июня по октябрь месяц. Цветок 3-4 сантиметра. Клод Моне. Лимонно-желтый окрас имеет с красными вкраплениями, но к концу цветения становится кремово-розовым. Аромат имеет цитруса с ванилью. Хорошо очень зимует, устойчиво к пятнистостям и к мучнистой росе. Высота 70-120 сантиметров, цветок 8-9 сантиметров. Леонардо да Винчи. Растет это у меня роза, она не подвержена заболеваниям, хорошо переносит морозы, ярко-розовую окраску цветка имеет, цветет 2-3 недели. Аромат у розы слабый, высота 70-80 сантиметров, с июля до сентября наблюдается у нее цветение. Цветок 8-10 сантиметров. Поль Ноэль имеет очень длинные побеги, ярко-кораллового цвета цветки с яблочным ароматом. У нее средняя устойчивость к мучнистой росе, но роза очень хорошо зимует. Высота 100-250 сантиметров, цветок 4-5 сантиметров. Супер Эксельза. Это плетистая роза, она устойчива к вредителям, к заболеваниям, кроме мучнистой росы. Очень хорошо переносит жару и дожди, причем проливные дожди. Высота от 100 до 250 сантиметров, с июня по сентябрь цветение. Цветок небольшой, 3-4 сантиметра. Роза Шнеевитхен. Роза очень имеет пышные белые цветы, которые собраны в крупное соцветие с запахом меда. Высота 70-120 сантиметров. С июля до октября у нее цветение наблюдается. Цветок 6-7 сантиметров. Обладает высокой зимостойкостью. Пьер де Рансар. Очень нежная роза светло-розового цвета с кремовым краем. Устойчива к заболеваниям. Цветок у нее крупный. Высота 150-350 сантиметров. Это плетистая роза. Цветок 10-14 сантиметров. Морозостойкость до минус 24, минус 25 градусов по Цельсию. Очень нежная и красивая розочка. First Lady очень похожа на Пьер де Рансар. Чайно-гибридная роза 120-150 сантиметров. Диаметр цветка 10 сантиметров. Растет у меня тоже в саду. Густо-махровый. У нее цветок распускается очень медленно, поэтому цветение очень у нее продолжается долго. Очень красивая, эффектная роза. Посмотрите, какая нежная, какая красивая. Обилием цветов обладает, устойчива к дождю и к морозам. Ландора. Желтая роза, чайно-гибридная. Очень непривередливая, морозостойкость у нее минус 20, минус 23 градусов по Цельсию. Цветок держит достаточно долго. Цветок крупный, до 12 сантиметров, имеет слабый фруктовый аромат, 90-130 сантиметров высотой. Чиппендейл имеет цветок чашевидную
форму, насыщенно розово-оранжевый окрас, не требовательно роза к грунту, очень морозостойкая и невосприимчива к черной пятнистости и мучнистой росе. Вот, пожалуй, все те розы, о которых я вам хотела рассказать и которые вам рекомендую посадить на даче, для того, чтобы они вас радовали в течение длительного периода времени. В любом случае, или же розы на штамбе, или же, как обычные розы, они смотрятся очень красиво и эффектно. Очень красивые и достойные розочки. Тем, кому видео было полезно, подписывайтесь на мой канал и жмите на колокольчик.